Ящик, ты надо просто пытность ці питання вопросы, я вправый охотный коллектив, да, охотники, они со своими охотничьями, делали рейд, відстрілювали цих собак, там, ну, либо рано утром, щоб не травмувати психіку, тому що не кожен на это рыве сейчас может двигаться, так далі. Забирали їх до централізованого озера, закапували і таким образом лежали. То. то сейчас, сейчас, по этому вопросу підходять дуже структурно. Тобто навіть якщо зараз поліція ну, Закрыть глаза на душу, опять собрать какие-то первичные поставить задачу о том, что как то там время. Ну, во-первых, в черте города, согласно этого административного законодательства, я не имею права производить выстрелы на расстоянии к менее 200 метров от ближайшего строения, какого-то объекта и так далее. Это раз. Во-вторых, есть закон уже действует закон о защите права этих о защите. Там, тоже название я на сформулирую. Ну, в общем, во защите животных. Вот. В чем суть этого закона? Что умершлять животных, да, имеем право, бродящих животных. Вот, но это в крайнем случае. Мы их, согласно этого закона, должны службы вот эти коммунальные отлавливать, помещать их в приемники. Если вы вот это животное своими действиями ну, либо создаете угрозу там, жизни, здоровью граждан и так далее, то э, умершение животных должно происходить способом, э, не носящим характером мучения. То есть это, я даже честно сейчас не знаю, задавал вопросы Бережному, Валерию Сергеевичу, это начальник ветеринарной медицины, спрашивала, спрашивал, а какой же это способ, который не носит характера особых учений и так далее. Ну, это какие-то есть дорогие инъекции, не какие... <весмех> приемника не имеют, не специальных этих, ну, скажем так, есть частные методики.